Тео Ланос. О. Есть какой-то стучок в двигателе. Причем на холодную он вроде бы как меньше, а на горячую больше. Ну так как хозяин говорит. Вот, стучок. Стучок вот сейчас слышно немного. Сейчас мы ее прогреем, чтобы, может, оно погромче будет. Сейчас прогрели, газ включился. Сейчас этот звук более лучше слышно. Вот он. Газ сейчас выключил, и на бензине оно гораздо тише. Вот он. Этот стучок таки есть. Вот. Мои предположения, что это подстукивает коленвал. Но что именно? Или это корень, или это шатун? Что-то я больше думаю, конечно, что это корень. И это точно. Потому что хозяин говорит, что уже месяца 2 оно так себя ведет. Ну, в нагрузке, в ходу оно там вообще капитально тарабанит. Вот. Был бы это шатун, наверное, что уже бы вылез бы. Ну, снимем поддон, посмотрим. Снял поддон. Вот, как по мне, то тут шейки, конечно, печальные. Не скажу, что они там вообще ухайдоханные, но очень некрасивые. Вот. Корень один открутил, посмотрел. Вкладыши тоже печальненькие. Печальненькие, не знаю, это может мягко сказано. Сейчас на свет. Вот такие вот они. Посередине уже видно пятно. Медь проявляется. То есть, по сути, должны были они стучать. По корню не видно. Тут везде. Причем они все такие. Все такие не совсем хорошие. И вообще мне как-то не совсем нравится, как они берут. Какие-то они не по всей плоскости. О. Наверное, что мы будем разбирать мотор. Ой, не знаю, или захочет капиталить клиент полностью, но хотя бы коленвал шлифануть. И, конечно, не мешало бы проверить шатуны, потому что вкладыши уже 0,25. Первый ремонт. Ой. И что шлифовали, неизвестно. Вот. Был он застуканный, не был. А если был застуканный и шатуны не отреставрировали давно, то это может объяснить причину того, что оно берет не по всей плоскости. Будем звонить клиенту и решать, короче. Вот этот мотор разобрал, и вот такая вот картина. 5-й бугель коренной выглядит, ну, вообще паскудно. Ёбаный в рот, да как так-то, а? Медь пошла, то есть он стучал это по-любому, тот стук, который был слышен. Этот шатун тоже в хламе. Вы что, с ума сошли, что ли? И вкладыш, блин. О, хотя вот эти вот, ну, живые, блядь. Вообще, я бы сказал бы, как новые.
Кто тут что делал? Тут, понятное дело, тут по-любому реставрация, потому что вкладыш вот так вот не должен тут гулять. То есть блок будем реставрировать. Шатуны будем отдавать на проверку. Вероятнее всего тоже будем реставрировать, потому что, судя по всему, он стучал раньше, а он таки стучал раньше. Вообще совсем некрасиво все. И его никто не реставрировал. Я его слепила из того, что было, вероятнее всего. Но эти два шатуна паскудные совсем. Вот, так что достаю поршни. Поршня тоже потянуты. О, видать, немножко его грели, такие пятнышки интересные. По цилиндрам еще хон есть. Вот, цилиндры трогать не будем. Кинем новые поршня, новые колечки. Кто-то скажет, блин, да, новые поршня можно было бы купить ремонтные. Тут уже, в принципе, и так ремонтные стоят. О, и расточить. Все равно же новые поршня. А зачем лишний раз цилиндры трогать, если оно еще будет довольно-таки хорошо ездить? Все, это везем мастерам на реставрацию. Коленвал на проверку, шатуны на проверку. А тут вообще, сейчас еще масляный насос еще разберу, посмотрю в каком состоянии. Что-то мне кажется, что он тут трошки не давал нужного давления. Так, разобрал масляный насос. О, полоски там, конечно, есть. О, ну, это в принципе нормальное явление. О, потому что оно работает. А вот этот вот люфт, это трошки многовато. Так что насосик мы поменяем.